Всем привет, вы на канале Гроссмейстер. Сегодня у нас замена дисплея на Samsung A50. Замена модуля будет целиком. У нас телефон ударник. Как видим, внутренние повреждения есть, снаружи ни одной царапинки нет. Заднюю крышечку я сейчас подогреваю. Samsung A50. Для неверующих в экспресс-ремонт покажу. Так, вот, во-первых, подготовил дисплей Samsung ARIC A505. Меняется в рамочке. Без всякого клея. Ну, также есть еще один экземпляр для того, чтобы менять. Вот цена 10 тысяч рублей, все вместе с заменой. Итак, подготовочка у нас прошла. Можно руками. Я воспользуюсь такой. Так. Убираемся. Начинал с центрального зазора. Здесь вот. Продолжаем.
запускаем. Здесь уже крышечка довольно-таки пластиковая, совсем, так сказать, не стеклянная, поэтому ее можно аккуратненько подгибать, но в то же время очень осторожно. Если поторопиться, слишком поторопиться, то можно ее просто испортить. Так, заводской скотчик я подрезаю, чтобы дальше пойти. В идеале лучше чуть-чуть лишнего погреть. Так, я, пожалуй, погрею. Итак, продолжение. Значит, Samsung погрели чуть-чуть. Скотч, кстати, сильный, заводской, так что его можно еще оставить здесь. С большим трудом я его соединяю. Вот с этими шлейфами, когда вот здесь вот подлазишь аккуратно, потому что подрезаются очень часто неопытные, снимают и попадают на эту фишку. Так, значит, у нас крышечка подготовлена. Все четко. Продолжаем разборку. (15:06). 12 сентября.
Продолжаем. Пару вопросов, пару продаж отвлекли. Значит, извлекаем слот для сим-карты. Извлекаем среднюю часть. Соединяем. И подкидываем. Здесь. Включаем на зарядочку. Там тогда определимся. Слушай, я хотел у тебя вот что спросить. Ты в понедельник сможешь тогда заранее, там, до нашего приезда, Так, окей. Окей. Добавляем яркости. Пароль мы не знаем. Можем проверить вот таким вот образом. Снизу вверх, сверху вниз. Если пароли есть, берем иконочки и двигаем их по углам, чтобы не отпрыгивали. Все, аппарат успешно прошел проверку. Выключение. Поскольку на средней кнопочке у нас... Ага. Кнопка, но требует пароль. Отрубим аккумулятором. Так, здесь у нас модуль пока не нужен. Пока его в стороночку. Сканер отпечатка. Значит, запоминаем синий под белым, отстегиваем шлейфокамеры, отстегиваем все остальное, отщелкиваем. Все довольно-таки легко идет. Снизу, возможно, придется подогреть. Сильно нагибать не надо. Все, процесс осуществлен. Здесь либо подогреваем, либо вот в эту канавочку отстегиваем. Итак, хорошо бы было переклеить этот скотчик. Значит, так и сделаем. Так, это второй слой у нас.
Приветствую. Приветствую. А у вас нельзя распечатать несколько листов? Нет, это фото. Я понял, спасибо. Пожалуйста. Подогреваем вибромоторчик. Контакты, которые приклеены. Ну, поскольку нам надо оторвать, а отрывать неаккуратно, там же ведь шлейф. Все отлично. Значит, подогреваем слуховой. Отлично. Так, все остальное перебрасывать. Аккумулятор поставлю греться на сепаратор. Значит, возвращаемся. Слуховой. Вибро. Технические пленочки. Теплоотводы. Синяя, потом белая. Закручиваем. Угу. Отлично. Так, пока у нас мы подогрели аккумулятор. Аккумулятор демонтируется несложно. Так, не пожадничал, но надо, наверное, еще и с этой стороны. Самое безопасное снятие. Так, возвращаемся. Значит, обязательно уплотнительную резиночку. Сколько я менял в комплектах, всегда все было. А тут вот никогда эту уплотнительную резинку не переклеивал. А тут и этот. И другой. Ну что ж, надо так надо.
Тогда, значит, все-таки придется. Берем скотч для аккумулятора. Магнит. Раз, два. Раз, два. Так, проверяем уплотнительные штуки. Так, здесь все висит. Окончательный вариант. Так, видео у нас уже около получаса. Значит, раз, два. А, что я еще сделаю? Вот сюда полосочку. Маленькую полосочку. Ну, чтобы по возможности ничего не соскакивало. Так, остается у нас собрать, докрутить. Так, включаем. Изображение есть.
Дела еще не закончились. Почти. Минута уже. Все. Пойдем. Да уже все. Так. Винт. Как раз таки за аппаратом. Так, дополнительно не помешает. Вот здесь. Так, ага, вот с этой стороны у нас еще. Я же уже говорил, что я на старый скотч посажу, поскольку, ну, он реально сильный. И когда его руками не трогаешь, садится. Так, ремонт можно считать выполненным.